Это будущий лимонадик. Лимон, имбирь добавляю, корицу и медок. Лимон, корица, имбирь, мед. Ничего, такой лимонад пойдет. Цедру тоже не выбрасываю, тоже в лимонад пускаю. Ну, не все, а так частично. Бывает, целиком режу лимон, прямо помещаю в емкость блендера, добавляю имбирек, как усилитель вкуса, корицу, такой приятный аромат у нее, мед, пару столовых ложек, ну, на один лимон, например, я где-то так кладу. Побольше можно там, послаще, если хочется. Воду наливаю, в общем, теплую. Ну, люблю теплый лимонад, я горячий лимонад даже люблю. Бывает холодную, всякое бывает, когда охладиться надо, так, прохладную. Нарезаю лимон прям целиком с цедрой вместе. Погружаю в емкость блендера, взбиваю тщательно, процеживаю. Получается такой желтенький солнечный лимонад с корицей и с имбирем. Имбирный лимонад. Он очищающими свойствами обладает, витамин С, все дела. Детоксит классно.